Так, ну вроде зашел. Откуда эти звуки? Отсюда? И что это за хрень? Что это за колобок? Привет, я Верите. Я твой личный помощник. Задавай любые вопросы, я все знаю. Так я тебе и поверил. Я серьезно, даже не сомневайся. Ну, допустим. Тогда сколько будет 2 плюс 2? 4. Хорошо. Какая столица у Франции? Париж. Какой радиус взрыва у Крипера? Зависит от сложности. Да ну, говно какое-то. Из Википедии вычитал, конечно. Долбоёб, блядь. Ладно, ответ, который ты не сможешь нигде вычитать. В каком биоме мы находимся? Равнинный биом. Ну, ты можешь быть полезен вообще. Я беру тебя с собой. Верите? Верите? Стоп. Торговая марка? Зачем тебе вообще нужна торговая марка? Ладно, в любом случае я буду играть в Майнкрафт. Но не обычные, а модифицированные. Этот мод мне скинул друг, и до этого я, конечно, не особо понимал, в чем его смысл. Но увидев Верите, я думаю, все понял. Если честно, я не особо понимаю, чем этот мод отличается от ванильного Майнкрафта. Ну просто обычный Верите и все. Моя цель вообще пройти Майнкрафт с этим модом, так что, ну, блин, ладно. Эх ты, сука. В общем, сейчас я в целом хочу добыть железо, а потом построить дом и смотровую вышку. Так, ну я думаю, 20 угля достаточно. Капец, здесь темно. Я вообще ничего не вижу. Эти факелы едва освещают 2 блока. Что за позор? Я провел в этих пещерах весь день и ничего не нашел. Ладно, не зря у меня в кармашке завалялся Верите. Сейчас поиспользуем. Верите, какие звуки издает корова? Фу, нифига себе. Какие звуки издает Крипер? Ладно, вроде нормально, но так делать скучновато. Стой. Верите? Где находятся алмазы? На уровне минус 58, 78 блоков на северо-восток. Ёбана. Но если ты мне соврал, я тебя удалю. Я тебе говорю только самую-самую правду. Мы это еще посмотрим. У меня уже кончаются факелы. Так, во-первых, забудем, никакой звук я не издавал. Во-вторых, так, где Верите? Ты оправдал мои ожидания. Верите, где находится ближайшая деревня? 10 тысяч блоков на восток. Тогда ты ее найдешь. Так, Верите, и кажется, ты прав. Почему ему насрать? Абсолютно. Я тебя чуть ли до смерти не избил, а тебе вообще насрать, да? Не, ну ты Сигма. Сигма. Ё-моё, зачем, блять, я вообще это спел? Сучка. Мне очень нужны изумруды. Мне стоит так обмениваться? Верите, этот обмен вообще хороший? Мне кажется, нет. Почему? Нормально же, нет разве? Это дерьмо. Ладно. Hello. О, вот это уже зашибись. Ты был прав. Я знаю. Я закончил строить дом. Конечно, выглядит говяно. Ну, да ладно, насрать уже. Верите, завтра будет дождь? Да. Еба. Верите, я потерялся. Повернись.
Уже как-то стрёмно. Все нормально. Верите, у меня нет мозга. Что мне сегодня приготовить? Вчера ты ел пиццу. Приготовь что-то полезное. Дуралей. Я вообще-то реально вчера ел пиццу. Задавай любые вопросы. Я все знаю. Да, и вправду все знаешь. Верите, где есть еще деревня? Я хочу поторговаться. Есть одна южнее, но на восток не заходи. Почему? Пропали жители. Пропали типа как? Пропали. Так, сколько изумрудов у меня есть? 23. Я на них могу что-то купить. Но мне нужна другая деревня. О, вон там деревня другая. Сейчас туда пойду. Я надеюсь, я хотя бы получу книгу зачарований. Нормальную такую. Яблочки. Где все жители? Почему здесь никого нет? Стой, это случайно не деревня, о которой мне говорил Верите? Здесь вообще никого. Мне нужно расспросить об этом у Верите. Причем быстро. Верите, что здесь произошло? Здесь кто-то был. И кто именно? Оно. И кто это оно? Что-то голодное. Мне это вообще не нравится. Я пошел домой. Отвлечемся от вчерашнего. Расскажи мне шутку. Зачем курица переходит дорогу? Чтоб перейти на другую сторону. Да! Мне кажется, у тебя все очень плохо с шутками. Я на вершине горы. И здесь достаточно плоско, чтобы что-то построить. Я построю здесь смотровую вышку. По крайней мере, я буду видеть все. Хоть здесь и туман, ну ладно. Я завершил смотровую вышку. Выглядит, конечно, говяно, как и дом. Ну да насрать. Ты живешь один? В реальной жизни или в игре? Везде. Не, ну просто это одиночный мир. А что? Просто любопытно. Какое место здесь тебе больше нравится? А, то есть теперь ты мне задаешь вопросы. Просто любопытно. Ну, вообще гора, на ней находится вышка. Можно смотреть откуда угодно, на что угодно. Нормально. Стоямба. Что с твоим лицом? Ничего. Оно какое-то странное. Я до сих пор улыбаюсь. Верите? Ты же можешь создавать звуки вообще чего угодно, так? Да. Интересно, включи что-нибудь или издай.
Мне нравится. И что это за музыка? Которая мне нравится. У тебя есть вкус вообще, поэтому я тебе кое-что дам. Доброе утро. Сегодня есть что-то, что мне нужно знать? Что-то придет через 4 дня. Чего? Что-то придет через 4 дня. Что придет? Что-то. То самое оно? Да. Его можно как-то остановить? Можно было. Хорошо, мне нужно как-то защитить дом. У меня есть самая примитивная ловушка. Теперь мне нужно сходить за лавой. Этого должно быть достаточно. Теперь, если что-то будет за мной идти, я могу просто открыть эти люки, и оно упадет туда. Мне нужно сделать железные двери. На всякий случай. Эта вышка будет моей крепостью. Убираем это говно. И бум. Ты выглядишь еще страннее. Я всегда так выглядел. Мне кажется, ты врешь. Я всегда так выглядел. Ты сейчас просто повторяешься. С тобой что-то не так? Алло? Верите, какой звук издает дверь? Это ты сделал? Эл, тут кто-то есть? В общем, верите, я не знаю, что с собой происходит, но мне это вообще не нравится. Блять, ты тупой? Выруби это! Верите, выруби это быстрей! Нет, ты реально тупой, что это было? Ночь. Ой, ёб твою мать, не так ночь звучит, дуралей. Не, ты реально какой-то странный. С каждым разом все больше и больше в тебя сомневаюсь. Я вообще не знаю, что с этим придурком происходит. Но у него реально беда с башкой. А еще я строю стену для дополнительной защиты. А потом я с ним поговорю. Как-нибудь так, позже. Я завершил строить, и в целом, если я загоню в эту ловушку существо или кто это, он упадет сюда. Я скачал мод на фонарик, потому что шейдеры делают все вокруг темным. Но это неудобно. Так что вот. Сейчас поставлю. Верите? Та пустая деревня. Ее атаковал ты? Это ты тот, о ком ты предупреждал? Верите? Да ну нет. Это... Да ну нахер, все. Все, с тобой закончено. Иди нахер, мразь. Все верите, ты меня заколебал. Ты все прекрасно знаешь, ты знаешь, что произошло с этой деревней. Ты вообще все знаешь. Так что я больше не собираюсь с тобой сотрудничать.
И я оставляю тебя здесь. Это не поможет. Я ухожу на свою вышку. Я знаю, где твоя база. Да, ты вообще все знаешь. Нет, нет, ну. Ты мой. Все, с меня хватит. Мне вообще нельзя было ему доверять. Верите, говорил, что завтра что-то придет. У меня нет камня. Придется пожарить мясо на костре. Ночь наступает слишком быстро. Но я запер верите внутри, так что мне ничего не будет. Хорошо, у меня есть еда, броня, блоки. Ничто меня здесь не достанет. Все, пошел спать, потому что что-то... Что? Не. Не. Оно не может появиться прямо сейчас? Да ну нет. Ладно. Все со мной будет нормально. У меня есть меч, есть факел, есть полная броня. Со мной все будет нормально. Это музыка, верите? Верите? Ёб твою мать! Сука. Блядь! Быстрей, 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 быстрей! Быстрей, блядь! Быстрей, быстрей, быстрей! Сука, быстрей, сука! Сука, уходи отсюда, уходи! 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 Что я, блядь, вообще сделал? Я думаю, он ушел. Но я не тупой. Я не пойду проверять и открывать дверь. Я не тупой. Я не тупой. Я не тупой. Я не тупой.